кошки здесь, и медведица с медвежатами. Словом, звери со всех сторон. Но мне нравится только слон. Со слоном я даже дружу. Почему? Сейчас расскажу. Добрый день, я сказал бегемоту. Бегемот молчит, он молчит от чего-то. Я к моржу тогда, я к моржу подхожу. Добрый день, говорю моржу. Но молчат и морж, и тюлень. Поздороваться глупым лень. Только слон головой качает. Здравствуй, здравствуй, он отвечает. Почему мне так нравится слон? Потому что вежливый он. Каменщик строит жилище. Платье – работа портного. Но ведь портному работать негде без теплого крова. Каменщик был бы раздетым, если б умелые руки вовремя не смастерили фартук и куртку и брюки. Сапоги поручает. Но ведь сапожник без хлеба много ли нашьет, наточает? Все, что мы делаем, нужно. Значит, давайте трудиться. Честно, усердно и дружно.
Котята очень-очень не любят воду.